Уютный домик, свет свечей, камин, что озаряет нежно тихий вечер. Присядешь рядом, негою томим, и приобнимет счастье вдруг за плечи. Самого доброго времени суток, дорогие наши телезрители. У каждой семьи свой секрет счастья. Но, как показывает история, в числе обязательных составляющих должны быть любовь и взаимоуважение. Все остальное зависит от характера и предпочтения супругов, которые, как умелые художники, дополняют повседневность яркими штрихами чувств и поступков. Сегодня наш разговор по душам с замечательной супружеской парой Петром и Евгенией Ицухно. Петр Петрович Ицухно с 2005 года возглавляет управление по делам гражданской обороны и чрезвычайным ситуациям города Прокопьевска, который ежегодно входит в тройку лучших в области по основным направлениям деятельности. С 2013 года успешно совмещает обязанности руководителя с работой в областном совете народных депутатов. Евгения Александровна Ицухно – директор общества с ограниченной ответственностью системы безопасности Кузбасса, оказывающего комплекс услуг по обеспечению пожаро- и электробезопасности социальных и производственных объектов. Успешная бизнес-леди активно участвует в областных и городских благотворительных акциях. Заботливая жена и мама с удовольствием и талантом, окружающая близких душевной теплотой и уютом. Здравствуйте, Петр Петрович, Евгения Александровна, София. Здравствуйте. Наша встреча проходит в прекрасную новогоднюю пору, и поэтому хочется начать разговор именно с важных событий, которые у вас связаны с этим праздником. Один Новый год, конечно, запомнился. Это было в 2005 году. Я тогда приехал только в Прокопьевск, я тогда был федеральный офицер. И меня направили служить начальником управления по делам гражданской обороны города. Мы попали на прием к главе с генералом вместе. Сразу он предложил служебную квартиру. Для офицера квартира это было очень важно. Мы сменили, по-моему, 6 или 7 мест, где мы служили. Городов. Это не только города были, гарнизоны там рядом с городами. По-разному. То есть мы не всегда, выйдя из дома, обязательно попадали на улицу. Можно было по колено в снег, можно было по пояс в снег. Такие бывали гарнизоны. Его-то как бы особо сильно не спрашивали, да, куда мы поедем служить. Ну, а меня-то тем более. И как это все происходило. Только-только там какие-то, наведешь какой-то там уют в служебной квартире, подружками какими-то заведешься. И тут вот приходит и говорит, меня переводят туда-то служить. Ну, обычно 3 дня я плакала, потом садилась и начинала собирать вещи. Так что Прокопьевск, в котором мы раньше не были никогда, он стал своеобразным, можно сказать, домом. Каким он вас встретил, и насколько он сегодня изменился? Когда закончили академию в Москве обучение, там спрашивают, куда вы, значит, хотите поехать. Служить дали. Ну, а так как мы тоже все тут, родители у меня на Алтае живут, и в то время это был где-то 2004-2003 год, и такая ситуация в стране была очень тяжелая. По телевизору все время показывали замерзающие города, квартиры, что дети в валенках. Я этого так очень боялась, у нас был маленький ребенок, и я была просто в ужасе. И я ему говорю, давай поедем в Кузбасс, там уголь, там мы точно не замерзнем никогда. Предложили несколько городов на выбор. Выбрали Новокузнецк, приехали, послужили 1,5 года, потом ему предложили на повышение сюда, в Прокопьевск. Петя уехал первый, и я через какое-то время поехала ему в гости. Он мне говорит, садись на автобус на 151 и приедешь к месту. Я даже представления не имела, что там очень много вот этих поселков. Я кондуктору говорю, вы мне скажете, когда Прокопьевск будет? А зима была, метель, окна замерзшие, ничего не видно. Она говорит, хорошо, я увижу какие-то домики, подскочу. Она говорит, нет, сидите, это еще не Прокопьевск. Час едем, уже почти 1,5 едем, не Прокопьевск. Я в таком ужасе, какие-то домишки все вот эти вот такие маленькие. Приехала, он мне говорит, ну, я тебе сейчас, это вот то, что сейчас видела, это не Прокопьевск. Я тебе сейчас покажу, там и многоэтажные дома тоже есть. Не было так красиво и уютно, как вот сейчас у нас в городе. Вместо фонтана еще тогда была стоянка. Снегом занесено все это. Ну, 12-9-этажные дома меня хоть немножечко успокоили. Положительный момент, почему мне вот прям сразу понравилось в Прокопьевске, когда мы жили в Новокузнецке, а там еще в то время химические предприятия не были закрыты все.
и КМК работал, дымила. И мы вот с Соней утром идем в детский садик, и вот 3 годика ей было. Она говорит: ой, мама, смотри, какой сегодня дым белый, чистый. Он то красный был, то серый. И, соответственно, я не знаю, с этим было связано или с чем-то, но ребенок постоянно болел. Ну вот прям вот вообще... Да, мы прям вот не с этих больничных вообще никак не вылазили. Сюда приехали, она мне говорит: мама, смотри, какой снег белый. Вот. И неделю ходит в садик, не болеет, 2 ходит в садик, не болеет. И, в принципе, мы вообще здесь перестали болеть. 10 лет, 11 уже, да, мы ни в одном городе никогда не жили. Как вот Петр Петрович уже сказал, что ну вот уже как родина. Прикипели, прям нравится. И вообще город красивый, расцвел. Расцвел здорово с тех пор, как мы приехали. Везде все больше зеленое, яркое, красивое. Очень много ярких. Да, есть чем даже, гордиться. Правда, даже вот у меня там подруги приезжают с Новокузнецка. Не стыдно говорят: сказать, что из Прокопьевска. у вас так красиво. Хотелось бы заглянуть еще немного назад, в прошлое, и узнать, а как вы все-таки познакомились, как сложился ваш союз? В очередной раз меня отправили на новое место службы, на повышение. Я тогда в ракетных войсках служил, Алтайский край. Угу. Вот, но я там жил в общежитии. Ну, Евгения Александровна попалась мне по каким-то абсолютно служебным делам вообще. Она зачем-то приходила. Да, нет, не совсем так. Просто у нас была одна как бы общая компания, и мы где-то на каком-то праздник, может быть, какой-то вместе отмечали. Там вот познакомились. Почему я, наверное, за него замуж и вышла? Вот в тот момент приняла такое По расчету. Решение, да. То есть он как вышестоящий начальник был не непосредственный мой, но заведовал вещевой службой. А мне что-то там, наверное, понадобилось, может быть, из какого-то вещевого удовольствия. И я, допустим, раз к нему обратилась с просьбой, вот он ее выполнил. Второй раз, то есть не подвел, думаю, наверное, Думаю, хорошо бы на дому. надежный человек. Настоящий мужчина. Думала по расчету, а вышла по любви. В каждой семье есть свой генерал. В вашей семье главенствующая роль кому принадлежит? Ну, наверное, я все равно главный, да? Да, наверное. На семейном совете. Посвящайтесь. Муж все-таки главнее. Муж в вашей голова, семье. как всегда, да. А жена шея. Хочется услышать от вас рецепт вашего семейного счастья. Такой рецепт не писали, мы просто 20 лет живем Ну, уже. если сейчас вместе. посовещаться и решить. Должно быть именно взаимное уважение, да, то есть никакой гордыни, гордости. Там, вот я сказал, я там генерал, разговаривать нужно, совещаться. В любой семье, конечно, бывают там и ссоры какие-то. Я всегда считаю, что это не ссора, просто мы решаем проблему. Расстановка акцента. Когда-то мне Петр Петрович спросил, говорит: а ты что, хочешь быть главной? Для тебя это важно? Ну, будь тогда главной. Это когда у нее не было еще вот этого предприятия. Мне нужно было кем-то... Кем-то нужно было Ну, а уходить. сейчас Сейчас иногда- все реализовано. Да, Сейчас иногда спрашиваю, ну что, наелась? Сейчас коллектив у нас 15 человек, то есть там, в принципе, конечно, все равно я слабая женщина, как бы я там и не пыталась быть все время главной, мне иногда хочется, чтобы кто-то взял груз вот этих вот проблем с моих плеч и помог мне их решить. Очень тяжело быть, понимаете, идеальной во всем. Идеальным руководителем, идеальной мамой, идеальной женой, идеальной хозяйкой. Мне кажется, это вот и есть самый главный секрет семейной жизни. То есть ты увидел недомытую посуду, молча возьми ее и вымой. Ты увидел какие-то вещи разбросанные, молча возьми их и собери. Петр Петрович, ну вас можно за домашними делами застать? Я легко, готовить мне нравится очень даже. Ну, мало того, я даже сам стремлюсь это сделать. Если у меня есть с чего, почему я очень быстро и Соню заодно учу. Ей скоро в самостоятельную жизнь. Какие-то навыки элементарные должны быть. Естественно, у нас, как наверное, во всех семьях, генеральные уборки. Там у нас тоже все распределено. Сегодня вы пришли втроем, пока София у нас молчит. Хотелось бы вот подробнее узнать о вашей дочери. Сейчас у нее трудное время. Это не наши с вами 10 классы, когда можно было до последнего месяца ничего не делать. Потом перед экзаменом взять учебник, прочитать за 3 дня. И там уж как повезет. 3 ночи. Да, но в основном сдавали. Трудится над собой, все время читает. Любит она очень историю у нас. И дальнейшую свою жизнь хочет связать вот с этой гуманитарной специальностью. София, ну вы сами поделитесь, насколько вот сегодня насыщена ваша жизнь, есть ли свободное время? Ну, свободного времени практически нету. Я даже иногда не знаю, как я умудряюсь оставаться в живых с этим бешеным ритмом 11-классницы.
Но на семью, конечно, надо время находить. И я делаю это. Мне нравится проводить время с семьей. Мы вместе увлекаемся спортом, ходим в бильярд, катаемся на лыжах. Хочется вернуться вот к бильярду. То есть я знаю, что София папе нередко составляет конкуренцию, да? Да, То есть как сказать, кто особенно в привил последнее такое время. необычное увлечение вашей дочери? Мы с ней решили, что надо пойти поиграть. Ну, шарики цветные, почему нет? Я говорю, ну, пойдем проверим, как угол падения равен углу отражения. И начали тренироваться. Вначале было плохо одинаково у обоих. Попадали через раз, а сейчас уже с умыслом так уже. Кто кого чаще-то обыгрывает? Пока я, конечно, честно сказать, ну, потому Ну, что у София меня... все впереди, да? Да, но у нее просто навыков меньше. У нас София еще ГТО сдает. Вот все, что она сдала, Как сейчас раз на серебряный значок все Хотя там сделала. Ну, я знаю, что кое-где стрельба мелькало на и золото. золотой, да? Да. Там удивила всех. Показала лучший результат. Ну, в своей группе это мастера, конечно, получше. Ну а как получилось? Вы так тренировались целенаправленно? Да, первый Или раз, это Маша. гены Нет. папы военного? Или Помнишь, что это? раньше, когда она была поменьше, было времени, вот в тир ходили, у нас есть стреляли. ружье-воздушка. Обычно мы ездим, когда на юг отдыхать, у нас друзья там под Краснодаром. Но они на работе, а мы уже в отпуске. Вот он нам выносит эту воздушку, такой патроны вот эти, говорит, знаете, развлекайтесь. Вот мы потихоньку. Да, мне очень нравится стрельба, но из-за того, что времени практически нет, я последний раз ружье держала в руках в 9 классе. И вот сейчас я думала, я никуда не попала ни в одну мишень. Была очень удивлена, когда озвучили результаты. Ну, навык оказался крепким, да? Да, скорее всего так. У вас есть мечта поступить в определенный вуз, вы уже определились в профессии. Расскажите. Я хочу поступить в Томск в идеале на исторический факультет и связать свою жизнь с наукой, с исследованиями. Вы хотите такое археологическое направление, путешествие выбрать, или это будет какие-то, лабораторные исследования, какие-то музейные? Я не против любого вида деятельности. И мы ее подбиваем из корыстных целей в археологию. Вдруг что-то Ну, найдет. это очень интересно. Будешь заодно изучать традиции разных народов и так Да, далее? конечно. Хотелось бы плавненько перейти к вашим семейным традициям. Все-таки Новый год. Без чего не обходится в вашей семье? Никогда не обходится без похода в гости к соседям. То есть как-то вот уже 10 лет у нас так заведено. В течение года как-то особо сильно не получается нам собираться. А вот именно в новогоднюю ночь это вот прям обязательно. Если погода позволяет, если нет сильных морозов, там есть возможность в течение этих новогодних каникул куда-то выбраться на свежий воздух. Где-то, может быть, в солнечном городке на лыжах прокатиться, там на коньках покататься. Сказали, что стол у вас легкий. Это какая-то жизненная позиция, здоровое питание. Горький опыт. Хочется посмотреть телевизор, а после 3 тарелок оливье уже спать тянет страшно. Да, нет, и вообще, так. я считаю, после 6 вечера не надо сильно много кушать. Вот, какие-то легкие закуски, там, фрукты в основном, там, бокал шампанского под бой курантов. И, в принципе, а поесть можно и в любой другой день. Елка в доме, Ёлка, какие-то да, украшения, обязательно. атрибуты Да, новогодние. конечно. Как это все Конечно, происходит? Все по-русски. В Москве был Это- такой случай, то есть там, хранить негде было там особенно, ни балконов, ничего не было. И мы там вплоть 28-го или какого-то купили эту елку, принесли, поставили в тепло, и на другой день она вся пожелтела и обсыпалась, осталась одна палка. Фонд шариков у нас накапливается, мы никуда, мы со всей серьезностью достаем эту То есть елку, наряжаем ее по полной да, программе. то есть, допустим, вот эти вот игрушки, которые из года в год какие-то, может быть, там, и какие-то мы с Соней разрисовывали сами, и там бусинки на них клеили, ленточки золотые вязали, какие-то еще игрушки, которые из моего детства остались. Я думаю, что, может быть, и Соне они потом передадутся по наследству, там, ее дети будут уже наряжать. Ну, они будут Кошку, совсем да. раритетными. Кошку воспитали, она шарики не трогает, все сознанием дела придет, понюхает и в стороночку ушла. Сейчас Ничего. многие сидят и задаются вопросом, какие методы воспитания кошки, потому что проблемы-то актуальны, я думаю. Как-то сразу Она воспитанная Нет, попалась. мы ее покупали, а нам сказали, будете ее злить, она будет злая. Если будет все спокойная обстановка, она у вас будет добрая. Так и вышло. То есть дома у вас такая спокойная обстановка, да?
Такая доброжелательная. Да, ну еще рыбки есть у нас для спокойствия. Вы оба занимаете руководящие должности и, конечно же, большую часть времени проводите на работе. Хотелось бы, Евгения Александровна, вам вопрос задать. Вот тяжело ли быть бизнес-леди? Как справляетесь вообще с этим? И не задумывалась о том, что это там сложно, или я что-то не смогу, или что не получится. Но я просто делаю свою работу, выполняю ее добросовестно, да, чтобы клиенты были довольны. Мы стараемся расширять постоянно свои услуги, стараемся работать честно, качественно и с наименьшими затратами и для себя, и для наших клиентов. Ну, Я осталось- просто фанат своей работы. Я про нее все время везде говорю. Я не могу закончить ее, там, я могу только бросить и уйти. Да, она в отпуске уже года. Два года три я не было. совершенно не была в отпуске. Кроме работы, допустим, это у меня еще есть такая отдушина, это спорт. То есть вот хоть устала, не устала, болею, не болею, 3-4 раза в неделю, будь добра, пожалуйста, посетить фитнес-центр. И Соня у меня тоже вот приобщилась к этому. Петр Петрович, ну я знаю, что у вас очень широкий круг обязанностей. Человек, который отвечает за безопасность города. И я знаю, что есть определенные достижения. И есть результат. Я здесь смог в городе воплотить все, чему меня учили в академии, даже больше. У нас есть пляж, который лучше пляжа не видели. Но я разговаривал с людьми из Томска, и из Новосибирска. Есть пляжи больше, но по обустройству попробую найди лучше. Оборудованы средства для инвалидов, допустим. И для инвалидов, да, и спасут тебя там Скорая точно. помощь. Если там и охрана общественного порядка, там от хулиганов, да, ну все там есть. По итогам 2016 года опять мы заняли первое место. И наша единая дежурная диспетчерская служба ИДДС, она тоже держится на довольно высоком уровне. Евгения Александровна, ну откройте секрет, как в таком бешеном ритме, кроме физической формы, еще и такую внешность поддерживать. У желания тысячи возможностей, не желание тысячи причин. Характер, желание, то есть это все внутри у человека. И невозможно извне как-то вот его заставить. Я всегда даже всем сотрудникам своим говорю, как это невозможно? Возможно все. Не можешь, ну, значит, не хочешь просто. У меня характер работы такой, что ко мне редко идут люди с подарками, говорят спасибо. Все идут только с бедами, с проблемами, надо помочь, надо то, и каждый пропускает через себя, и, в общем, очень устаешь к концу недели. Стресс снимаете на природе. Да, но, к Тихая сожалению, охота, есть да, грибная. телефон, и там достают. Вы успешную трудовую деятельность замечательно совмещаете с общественной. То есть вы еще и депутат областной думы. Приоткройте, пожалуйста, завесу тайны. А вот законотворцы, они как-то празднуют Новый год? Такие же, как в любых коллективах, награждение выдающихся. Остальным просто ласковое спасибо. Поздравляем друг друга с Новым годом, разбегаемся. Ну, может быть, какой-то небольшой фуршет. Чего бы еще хотелось пожелать в новом наступившем году? У нас весь Новый год связан с дочкой. Она предстоит ей ЕГЭ, это понятно. Но потом дальнейший жизненный путь ее надо как-то будет выстраивать, помогать. Куда поступит. Даже отпуска привязаны к этому. Туда надо поехать, посмотреть, убедиться. Ну, по-родительски, чисто так. Может быть, какие-то там чудеса будут случаться, это будет очень приятно. Ты будешь не против, да? Это Если будет они очень будут приятные, то... Да, Дед я Морозу буду не напишем, как против. всегда, записочку положим под елку. Ну вот и хотелось перейти к подаркам. Как готовитесь вот к этой части Нового года? Соня у нас всегда готовит в тайне от нас, то есть мы ничего не знаем. Она так приятно ее там как-то упаковывает их и под елочку. Нам все время Укладывает. нравятся ее подарки. Соня, откройте секрет, вот как удается угодить родителям каждый год. Я живу с ними 365 дней в году. Я хорошо знаю то, о чем они мечтают, что хотели бы получить, что им не хватает, что им нравится. И я слушаю это, запоминаю потихой. И потом просто воплощаю их маленькие мечты в жизнь. Маме я подарила очень красивое украшение, но оно еще и талисманом является, чтобы оно всегда оберегало маму от бед. А папе я подарила мужское украшение, галстук, очень красивый, чтобы он на нем ходил в заседание, чтобы выглядел шикарно. София, ну вот взгляд изнутри семьи.
Какие ваши родители, какие ценные качества вот особо вам импонируют в ваших родителях? У меня идеальные родители. Они очень понимающие, поддерживают всегда мой выбор, уважают меня. Я уважаю их, это полное взаимопонимание. Я просто очень люблю их и хочу им сказать спасибо за все, что они делают для меня. Вот такие золотые слова от ребенка услышать, чтобы какие нужно Как его силы воспитывать? прикладывать, как воспитывать. Просто нужно вот любить ребенка и собственным примером его просто учить жизни. Хотелось бы, чтобы и вы нашим телезрителям пожелали в рождественские вот эти праздники, что считаете нужным. И я со своей профессиональной точки зрения скажу совет: все неприятности, в которые попадают люди, исходят только от людей. Думайте, что делаете, и тогда не придется вас ниоткуда спасать. Стараться нести в этот мир только добро, положительные эмоции, как говорил маленький принц, да, проснулся утром, приведи в порядок свою планету. Делайте добрые дела, и все обязательно вернется сторицей. Полегче относиться к жизни, думать только о хорошем, потому что это на самом деле помогает идти по жизни, справляться с жизненными трудностями. Ну и, конечно, получше относиться к своим близким, повнимательнее, уделять им побольше времени, потому что это самые важные люди в нашей жизни. Мне хочется поблагодарить вас за вашу искренность и теплоту, за то, что вы пришли, нашли время в своем плотном рабочем графике. И, конечно, пожелать вам всего самого лучшего, самого доброго. И чтобы по вашим делам, как вот сейчас мы такую концепцию выдвинули, да, по добрым делам, чтобы вам соразмерно воздавалось. Спасибо. Спасибо вам. Всего доброго. Надеюсь, мы сумели внести в ваши рождественские выходные нежные краски романтики и хорошего настроения. Пусть они не покидают вас как можно дольше, ведь позитивный взгляд на жизнь – верная дорога к успеху. А я прощаюсь с вами с теплом и надеждой на новую встречу у камина.